Всем привет, вы на моем канале Маша Иванова. Вы не ожидали, что я так буду сейчас появлюсь, но я появилась. И сегодня будет две истории про моих животных. Как вы знаете, у меня есть собака Тёма и кот Рома. Сначала я расскажу про кота Ромы. Короче, мы его назвали Ромой. Я не знаю, просто захотелось назвать Ромой. И все. Все, будем называть его Рома. Мы его назвали Рома. А как же он у нас появился? Все наши животные бесплатные. Мы один раз в Новый год пришли, и мама сказала: Маш, пойди сюда. Это было давно уже. Я к ней выхожу в холл, и там маленький, рыженький пушочек ходит, мяукает и хочет кушать. Как ни странно, у нас был Вискас. Скорее всего, мама задумала об этом, чтобы купить Вискас. Это такая еда для кошек. И сказать, что там... как-то это очень странно, потому что у нас нет. Зачем ей просто покупать Вискас? Да, поняли? Вот, мама сказала: принеси. Я сказал: что принести-то? У нас нету ничего для кошек там. Она говорит: Вискас. Я что-то вообще об этом не подумала. Пошла, принесла Вискас, покормили его, и все. Бабушка нам не разрешала его заводить. Потом мы ему сделали коробочку, отрезали там, чтобы он там жил, спал, и постелили мягкое покрывальце, там какую-то подушечку, чтобы ему было мягко. Всегда мы к нему выходили, покушать давали. И когда наступила мамин день рождения, у мамы день рождения 4 сентября, бабушка ей разрешила принять кошечку. Вот. И он у нас появился. Вот. Он у нас за это время отравился. Было такое очень сильно один раз. Один раз что-то ему плохо тоже стало, я не знаю что. Еще он чихал целый день, на второй день, слава богу, лучше стало. Вот. Вот такая вот история про моего котика Рома. Мама говорит, что они нашли его на улице. Его что-то птицы, вороны, что-то такое там не издевались, а как просто над ним вот так вот стояли, клювали и его забрали. Я не понимаю, я помню Новый год. Ладно, короче, мы не поняли, верьте моей истории. Так, теперь у нас идет собака Тёма. Моя собака Тёма. Там уже очень грустно. Мы ее не сами нашли. Нашел мой папа, принес, то есть. Сначала он жил у него. Вот. Была зима уже. Был декабрь, наверное, вот так. И он бегал, бедненький, искал дом. А он потерялся в августе. Вы понимаете, сколько он бегал? Потом уже снег пошел. Он нашел уже какой-то домик. Там был человек, конечно, около костра сидел. И он просто около него упал, и все. Он резко... Я не знаю, кто это был. Это мне историю мне рассказывали. Я не знаю, кто это был, но это друг папы, наверное. Не, наверное, да. Он взял его, посадил к себе в куртку и взял хлеб. Обыкновенный батон хлеба. И такая маленькая собачка весь батон хлеба съела. Как вы думаете, сколько так не есть? Он заснул, пригрелся, но этот дяденька отдал нам, потому что куда ему, я не помню, что он там говорил, и он отдал нам. Тогда он жил у моего папы. И потом он пошел с ним гулять, без поводка. Едет машина. Машина
как сказать, просто как-то ногу проехала ему вот так лапу, и все. Папа резко взял, побежал к себе. Мне вызвали ветеринарку, мне дали 10 тысяч за операцию. Потом сказали, приходите через год делать еще одну операцию. Но через год он уже лучше стал себя чувствовать, стал бегать, быстрее меня бегает. Вот, и мы приходим, и нам говорят, он не выдержит операции, он слишком маленький. Вот, и он как бы на 3 ножках прыгает, если бежит, а если тихонько идет, то он может на 4. У него больная нога, это получается правая нога у него, лапа. А на левой ноге у него один палец неправильно. То есть не как у нас вот прямо, вот так вот я покажу, а как-то вот так вот у него. Это не смешно. Как я вам показываю, это вообще не смешно. Это на левой лапке у него, а правая лапка у него сломана. Вот такая вот грустная история у нас. Да, и все наши животные бесплатные. Вот. Они сейчас дружат. Все как бы говорят, коты и собаки не дружат, а наши они и едят вместе, и спят вместе, и играют вместе, все вместе. Даже один в туалет ходили вместе, моя собака. Угу. Вот забыли погулять, и свои дела сделал. Поняли? Ну ладно, я прощаюсь с вами. Вот. И всем пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Я так хочу подписчиков. Ребят, у меня нету подписчиков. Это уже 5-е видео, да? Не знаю, 5-е или нет. И, короче, я очень хочу подписчиков, хоть 1, хоть 2. Ну, уже 3 не надо, хоть 2, 1, пожалуйста. Где они мои бродят, ходят, я не знаю. Мой канал называется Маша Иванова по-английски. Вот. И также опять всем пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, жмите на колокольчик, чтобы вы видели первые мои видео. И не забывайте заходить на канал The Stephanie по-английски. И как я писала. И всем пока-пока. До встречи в новых видео. Чё он не выключается?